До нас заехал клиентский приус, нужно сделать машину. Вот разобрать, собрать морду. Сколько по это будет? Ну, самое ему коштует, это 300 долларов. А Чисто. Что будь який клиент. Ну, надо бачить машину. Мне вчера людина звонила и говорит, у меня там есть машина ударенная. Ну, чуть-чуть усилитель подогнула. Я говорю, ну, вы так, как рассказываете, да, то там на 50 долларов работы. Он мне скидывает машину, а там тупо разваленная машина. Ну, понимаешь? То есть, ну, как я это вижу, вся рихтовка, вся рихтовка, это индивидуально в плане посмотреть, что пошкоджено. То есть, я глянул, у него, понятно, радиаторы, да, за диффузором все целое, сам диффузор целый. Поэтому вот такая цена с выставлением зазора. Как бы там... Треба было менять коллектор, инвертор, ну естественно, цена бы менялась. Ну это есть... допы, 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 Да, это все допы. Тут, Тут за морду одна цена, дальше есть плюс безопасность, плюс, как ты видишь, бачишь... кстати, я не согласовал с клиентом, но я думаю, он будет не против, Покрасили телевизор ему, угу. Ну я думаю, это как бы... будет Тоже... Нет, ну мы согласуем Я просто... просто забыл, он до меня две машины привез, я забыл у него согласовать, а он парень нормальный, поэтому я думаю, за вменяемые цены, понятно, там не 150 долларов, там в районе полторы тысячи гривен будет за покраску всего телевизора.